Для регистрации нажимаем на кнопку «Войти» и переходим на вкладку «Регистрация». Указываем свой mail и пароль. После вам придет письмо с ссылкой на подтверждение. Для завершения регистрации компании необходимо прикрепить юридические документы. После регистрации заходим в личный кабинет. На вкладке «Мои заявки» находятся заявки клиента, по которым пока не прошел аукцион. Перейдя на вкладку «Мои аукционы», вы увидите все ваши текущие аукционы. В закрытых сделках отображаются успешно состоявшиеся аукционы и сумма, которую клиент сэкономил за все время работы на платформе. Чтобы подать заявку на кредит, необходимо кликнуть на «Подать заявку» или «Экспресс-кредит». Разница в том, что аукцион на «Экспресс-кредит» устраивается на 6-й рабочий день, и сумма не должна превышать $250 тысяч в эквиваленте. Перед заполнением всплывает окно с договором оферты. Обратите внимание на основные условия, критерии успешности аукциона. Условия, от которых клиент не может отказаться, выставляемые банком-победителем. Сроки организации аукционов. Стоимость услуг, сроки уплаты. В заявке вам необходимо выбрать вид кредита, валюту, указать сумму и сроки. В заявке вы указываете самый важный критерий будущего аукциона – максимальную ставку кредитования, которую вы готовы платить. В случае, если никто из банков не предложит ставку ниже, аукцион не будет признан состоявшимся, и вы ничего не будете должны платформе за услугу подбора кредита. В разделе «Клиента» вы указываете всю необходимую информацию. В последнем блоке вам нужно указать финансовую информацию, а также прикрепить балансы на последние 4 даты. Если балансов нет, можно заполнить упрощенный. Далее вам требуется скачать согласие в Нацбанк для заполнения. Ставим галочку. После заполнения согласие передается либо при личной встрече, либо через курьера. Клиент делает предоплату, затем эксперт кэш-маркета проверяет анкету, сравнивает заявку с предоставленными документами, созванивается с клиентом и договаривается об окончательной дате проведения аукциона. Когда все условия будут выполнены, банки-партнеры изучат вашу заявку и будут готовиться к аукциону. В день проведения аукциона банки начинают бороться за клиента и предлагать ставки ниже той, что была изначально указана им. Расчетная величина экономии уже учитывает тот процент комиссии, который должен будет заплатить клиент в случае успешности аукциона. По завершению аукциона банк с самой низкой ставкой получает контакты клиента и связывается с ним, после чего начинается процесс документального оформления. Все данные, которые клиент вносил, сохраняются, а новая заявка формируется в один клик. Остается только заполнить недостающие финансовые данные прошедшего отчетного периода. Приходи на онлайн-биржу кредитных ресурсов cashmarket.by и получай самые выгодные условия по кредитам.